Вот после того, как мы сшили шапку, у нас получилась такая шапочка. Теперь нам надо связать завязки и привязать вот сюда вот планку. Мы набираем воздушные петли. Вот мы, значит, что делаем? Вводим сюда крючок на кончик и набираем столько петель, сколько нам нужно. Вот мы сейчас 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20 нам мало. Идем дальше. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Но пусть будет 30. Теперь поворачиваем этот шнур. И надо вязать его вот не с этой стороны, где красивая косичка, а с изнаночной стороны. Во вторую петлю заходим и начинаем вязать столбики без накида. Набрали, значит, 35. Мне по этим ниточкам 30 петель хватит. Вам, может быть, надо будет больше петель. Меньше петель, в зависимости от этой, от нитки. И так вот провязываем обратно эту ниточку. Эти петельки мы обвязываем. Вот так. Вот мы связали шнурок. Вот эта ниточка, которая у нас оставалась, мы ее прикладываем к краю и обвязываем также край столбиками без накида. У нас также получится, как это было с этой стороны, по две петельки, по два столбика без накида в каждый этот... Каждое вот в это вот расстояние. По два столбика без накида. И так мы доходим вот до этого края. Сейчас мы это обвяжем. Пройдем. И вот до сюда довязываем. Вот дошли до края. Набираем последнюю петельку. И начинаем набирать 30 петель. 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 29, 30. Переворачиваем шнурок. Входим во вторую петлю. Столбиками без накида провязываем назад. Вот так. И так до конца, вот до сюда. Провязываем на перевернутом шнурке. Провязываем столбиками без накида. Каждую петлю. Вот довязали мы эту ленточку. Теперь мы заходим вот в этот край. И также столбиками без накида обвязываем этот край. Получается, это у нас уже горловина. Нигде ниточку не обрезаем, ничего. Все
все просто. Так. Ну вот мы дошли до конца. Осталось 2-3 петельки. Отрезаем ниточку. Прячем ее. Шапка готова. Очень мягкая. Подписывайтесь на мой канал. Очень просто, простые изделия. Ничего мудреного мы с вами вязать не будем. Все будет простые модели. Всего вам доброго. А пока-пока.